Всем привет! В эфире канал The Beggar Guardsman. И сегодня у нас сборочка. А сборочка это уникальна тем, что я буду собирать не по инструкции из какой-то коробки, а я буду собирать абсолютно уникальные миниатюры. То есть буду конверсить. Почему я это буду делать? Это целая тема для отдельного ролика. Все-таки я скажу кое-что. Некоторые решения Games Workshop в плане своих миниатюр меня иногда сильно смущают, а иногда даже вызывают горение в области ниже поясницы. Но больше всего меня, пожалуй, расстроило решение Games Workshop убрать эльзианцев и убрать из кодекса Astra Militarum Каскринов. Оставили только сционов. И по сути дела, меня они вообще не прельщают. И как бы миниатюры сами по себе мне не нравятся. Но, за что мне нравится все-таки Games Workshop, это за то, что они позволяют создавать прокси модели, которыми можно заменять оригинальные модели. То есть можно создать что-то похожее на оригинальную модель и заявить, что это вот это самое оно. И поэтому вместо обычной пачки сционов, которые можно добавить к своему полку Astra Militarum, я создам пачку Каскрина. Поехали! Первым делом я решил, что нужно определиться с конфигурацией для моего сержанта Каскрина. Было два варианта: с лаз-пистолетом с мини-пилой и пиломечом, и второй вариант с двумя пиломечами. Я выбрал второй вариант, хотя он и не соответствует правилам. Да и плевать. Всегда можно что-нибудь приклеить, доделать. Прикидываю битцы, которые буду использовать. Итак, это тушка Hostile Environment Kit из литого набора. Именно увидев этот набор, я понял, что это идеальная подходящая вещь для моих будущих Каскринов. Дальше обычные гвардейские литые ноги. Следом рука с пиломечом от обычного гвардейского сержанта. Дальше рука с вторым пиломечом от сержанта Сциона. И еще кусок еще одной руки от Сциона. Она мне понадобится, но об этом чуть-чуть попозже. И нет, я не решил лепить трехрукого гомункула Кадианца. Дальше. Один наплечник из битцов от бортовой команды к Тауроксу. И два наплечника от бричеров Tau Fire Warriors. Анбоксы всех этих наборов есть на моем канале, так что можно пересмотреть, ну и в принципе подметить себе какие-то битцы. Первым делом зачищаю облой и все поверхности для склейки. По ходу дела решил, что второй меч в ционовской руке хочу сделать обратным хватом и незамедлительно приступаю к реализации. Отрезаю пилу от рукояти и также отрезаю защитную дугу от той же рукояти. Примеряю, как будет стоять лезвие в обратном хвате, и понимаю, что кусок наруча придется срезать, поскольку он мешает лезвию встать нормально. После всех отрезательных манипуляций склеиваю все в кучу. Ну и получается как-то вот так. Неплохо, как по мне. Теперь же мы доходим до пункта с третьей рукой. Собственно, с этих двух рук я хочу сделать одну. Отпилить обычный наплечник и приклеить сционовский. Вот я отрезал и уже подготовил отрезанный кусок сционовской руки с наплечником. И склеиваю это в кучу. Вот и все. Вторая рука готова. Тоже неплохо получилось. Следом беру наплечник от Тау и отрезаю ровно по каналу. Ну и эту выпуклость с знаком Тау тоже нужно бы срезать. После срезания зачищаю ножом и надфилем. То же самое повторяю и со вторым наплечником. Теперь нужно срезать вот этот выступ на наплечниках рук с мечами и приклеить туда тот отрезанный от наплечника Тау кусочек. И получается укрепление, такой форсинг наплечника дополнительной броневой пластиной. То же самое делаю с вторым наплечником. Ну и получается вот такая штука. Переходим к ногам. Вот тут как раз и пригодятся модифицированные наплечные пластины от Fire Warrior. Только теперь это пластины для ног.
И небольшое примечание. Обязательно склеивайте смоляные части с пластиком суперклеем. Никакие клеи по пластику эту работу выполнить не смогут. И у вас просто все будет отстреливаться и отпадать. И еще одно. Обязательно обезжиривайте стыки и места склейки каким-либо обезжиривателем. Я в данном случае использовал такой обезжириватель для ногтей. Вот как-то вот так. Ну что ж, клеим. Вот и готово. Теперь клеим торс. И за кадром руки. И вот он, сержант, готов. Как по мне, немного хорнатизмом попахивает, но выглядит брутально и хардкорно. Мне нравится. А это самое главное. Теперь отбираю битцы для следующего пехотинца. А будет это плазмач. Тушка, летая копия форджовского Hostile Environment with Plasma Rifle. От все тех же ребят из литеечки. И опять два наплечника Тау. И точно так же наплечники слитников к Тауроксу. Ну и какие-то ноги из той кучи литых ног. Начал я с обрезания наплечных пластин Тау. Концепция будущего бойца, к слову, формировалась по ходу работы. Первая пластина обрезана с двух сторон и зачищена. Вторая пластина обрезана только с одной стороны. Также срезан и зачищен знак Тау. Берем клей и приклеим первую пластину на ногу, выступающую вперед, рассудив, что эта нога подвергается большей опасности в бою. С другой стороны, я решил приклеить обрезок от этой же пластины и сразу же приклеить торс к ногам. После чего понял, что левая рука тоже нуждается в усиленной защите, как и левая нога, она тоже впереди, так что клеим туда вторую пластину. Легла как влитая. На второе плечо я решил приклеить наплечник из двух ранее отложенных, такой с черепком. Ну вот, как по мне, получилось замечательно. Но все же чего-то не хватает. Берем отрезок руки от Сциона. Зачем, спросите вы? Мне нужна налокотная пластина. Поэтому обрезаем все лишнее и теперь вычищаю ее из середины. Таким образом я решил сделать наколенник на правую ногу. В месте, где я решил расположить этот самый наколенник, срезаю лишнее, дабы пластина встала как надо. Вот так. Ну и приклеиваем. Еще решил из обрезка от битца сделать нашлепочку на плечевой щиток. И вот первый плазмач готов. Дальше подбираю битцы для бойца с валиганом. Собственно, литые тушкой ноги и руки от Сциона с валиганом из набора Сционов, как ни странно. И один таусяцкий наплечник. Ну, а начать я решил с зачистки сционовских наплечников от этих рюшек-завитушек. Это же каскрины, а не пойми кто. Ну вот, так лучше. Вот для сравнения. По старой схеме разрезаю таусяцкий наплечник на две части. Но на этот раз вторая меньшая часть чутка больше, чем в предыдущих. Зачистку оставлю за кадром. Приступаю к склейке. Большую пластину приклеиваю к левой ноге, как той, которая впереди. Меньшую часть к правой ноге. Теперь приклеиваю торс. Далее склеиваю руку с валиганом, поскольку она двухсоставная. Приклеиваю руки к торсу. Также по ходу дела нахожу обрезки оригинальных кабелей от Сционов и примеряю их, дабы подвести к бэкпаку. После нескольких примерок и подрезок пробую приклеить сегмент кабеля. И вот так вот это выглядит. Ну и дело остается за мелочами. Приклеить всякие обвесы. И вот наш валиганчик готов. Не знаю как кому, а мне нож на наплечнике очень даже нравится. Да и вообще, как по мне, эпичненький получился боец. Следующего бойца я решил собрать с ходшот лазганом. Битцы, само собой, литые ноги и тушка. Руки с лазганом от Сционов. И вообще мне дико не нравится то, как у Сционов руки держат оружие. Мало моделей, которые можно слепить в позе стрельбы. Они постоянно стоят и держат стволы как метлы, ну или швабры. Вот и в этом случае я решил переделать руку с лазганом, так чтобы он держал лазган в одной руке и как бы палил с него. Следующим шагом я решил сделать данного бойца вокскастером. И взял вокс ранее с гвардоса, ибо он мне больше нравится, чем сционовский. И отрезал верхнюю часть. И срезал верхнюю часть бэкпака на тушке. И склеил это все. Как видите, выглядит громоздко. Но это же спецвойска. А значит, рация должна быть мощной.
Также по ходу дела было решено, что стрелять он будет с двух рук, ибо именно Voxcaster может носить как лазган, так и лаз-пистолет. Почему бы этим не воспользоваться? Такой себе терминатор кадианского образца. Следом модифицирую посредством обрезания всего лишнего наплечник Тау. Зачищаю его и разрезаю пластины наполовину и приклеиваю на ноги с двух сторон. Теперь клею руки со стволами, но поскольку это у него хедшот лазган, ему нужна подпитка, а значит делаю силовой кабель от пушки к ранцу. После кучи срезаний и подрезаний в местах стыковки кабеля с ранцем и лазганом и самого кабеля все же приклеиваю. Также с обычного гвардейского наплечника делаю наколенник. А поскольку он крупный, то я сделал ремешок, которым он крепится к ноге. Ну вот он и готов, этот терминатор радиист. Следующим я решил собрать еще одного бойца с хедшот лазганом. Набор бойцов похож на предыдущий. Подобрал руки со стволом, тушку, ноги, наплечник Тау, ну и как всегда решил, что по ходу сборки буду импровизировать. Беру наплечную пластину Тау, подрезаю, обрезаю, зачищаю. Так же, как и в прошлый раз, разрезаю надвое. Но на этот раз решаю приклеить их ниже, чем на прошлых мини. Но там как раз находятся карманы на штанах, поэтому я их просто срезаю и зачищаю, чтобы на их место плотно прилегали пластины. Приклеиваю пластины на положенное место и сразу же приклеиваю ноги к торсу. Также за кадром зачищаю наплечник из ционов и на правый наплечник еще и приклеиваю обвес. А на правую ногу выше пластины тоже клею патронтаж. Приклеиваю руки. Также приклеиваю пару гранат в то же место на левой ноге. Подготавливаю силовой кабель и приклеиваю. Вот он и готов, очередной наш боец. Вот и готовая первая пятерка. Половина отряда, так сказать. Приступаем к второй пятерке. И на этот раз я осмелел настолько, что решил собрать и Темпестера Прайма из кучи разных битцов. И как по мне, он должен быть эпичным. А стандартные Hostile Environment тушки мне не очень подходили для этой цели. Я решил, что тут буду отрываться по полной. Итак, голова мехвода из набора с химеркой, такая с лицевым щитком. Мне она уже давно приглянулась, и я решил ее использовать. Обычные стоящие в эпической позе ноги, рука с пиломечом и палкой Темпестера. Также отобрал основные битцы для оставшихся 4 карскринов. И будут все они плазмачами. Ну и остатки разнообразных наплечников тоже собрал в кучу. Первым со второй пятерки я стал собирать плазмача с винтовкой, к которой я приклеил прицел от хедшот лазгана. За кадром я также сделал все те же операции, которые повторяются из раза в раз. Приклеил модифицированный наплечник Тау, на удивление именно на плечо, а вот ноги это отдельный разговор. На них я сделал 2 щитка. Выглядят отлично, как по мне. А если я уточню, что сделаны они с вот таких вот обычных дюбелей, то становится еще интереснее. Также решил приклеить один ремешок с проволоки, который скручивают кабели электроустройств. Теперь склеиваем ноги и тушку и приклеиваем подставку. И вуаля, боец готов. Следующим идет опять плазмач. Вот подготовленные битцы. Жидкостью для обезжиривания ногтей протираю все битцы и подставку, как, впрочем, и каждый раз, но это как напоминание. И начинаю склеивать гвардейца. Наплечник, второй наплечник, следом приклеиваю пластины на ноги, сначала на левую, потом на правую. Правая, так же как и у прошлого бойца, сделана с дюбеля. Теперь склеиваю ноги и тело. Ну и напоследок приклеиваю разную мелочь. И, естественно, подставку. Вот и второй катскрин готов. Переходим к третьему бойцу. Тушка, ноги с литья, наплечники обычные, накладные, все с тех же наборов темпестусов и гварды. И пластины на ноги, все с тех же дюбелей. Уж очень мне такая технология понравилась. Все зачищено и готово к склейке. Клеим наплечники. Теперь клеим накладки на ноги. Также я решил, что левая накладка будет крепиться ремешком к ноге, так что клею ремешок. Специальный вырез на правой пластине, как и у прошлого каскрина, креплю гранаты. И выглядит как будто так и надо. Также клею всякую дребедень на наплечники. Склеиваю тушку и ноги, приклеиваю к подставке. И вот наш третий воин с второй пятерки готов. Сборка еще одного плазмача осталась за кадром, ибо закончилась память на твердом диске. Но ждать, пока я его освобожу, я не мог. И собрал его без видеофиксации. В конце будут фотки всех каскринов в сборе.
А сейчас самый главный наш CarScreen. Глав CarScreen или CarScreen Prime вместо Tempester Prime. И, пожалуй, это самая сложная конверсия в данной пачке трупсы. Потому что, в отличие от всех остальных, здесь все абсолютно бицы с разных наборов. Ну что ж, приступим. Подготовил бицы, тушку, ноги, голову, бэкпак, руку с пиломечом и руку с палкой-погонялкой. И кучу дребедений в придачу. Первым делом клею ноги к тушке. Теперь бэкпак. Теперь руку с палкой. А теперь следовало бы приклеить руку с пиломечом. Но! Мне он показался недостойным целого CarScreen Prime. И я решил его модифицировать. Беру обычную силовую шашку из набора сционов, отрезаю лезвие и после кучи манипуляций с подрезанием и прикладыванием приклеиваю его к пиломечу. Вот так. Немного громоздко, но зато брутально. И приклеиваю руку с этим пилотесаком к тушке. Потом я подумал, что такому тесаку нужна подпитка. И я решил сделать силовой кабель к бэкпаку. Как-то вот так. С головой я тоже немного поигрался, дабы придать эпичности. Пришпандерил кусок навершия от знамени сционов к шлему. Конечно же, предварительно подрезав и подтесав. И вот результат. И как по мне, эпично выглядит. Достойно командира. Ну и оставлю за кадром склейку всего этого в кучу и приклейку разной мелочевки. Покажу сразу результат. Вот такой вот у нас получился глав CarScreen. Ну и как обещал, вся банда в сборе. И как всегда в конце следуют мои выводы. А что же я могу сказать по поводу данной сборки или конверсии, я точно не знаю, как правильно выразиться. Было сложно, но было весело. И я, как человек творческий, пытался всячески выкручиваться из ограничений в разнообразии битцов. И как по мне, получилось весьма неплохо. И я полностью удовлетворен результатом, поскольку у меня теперь есть свои собственные CarScreen. Если вы хотите увидеть покрас данных миник, то пишите в комментариях. Хотя он и так будет. Если вам понравилось данное видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Также пишите в комментариях, что именно вы бы посоветовали мне делать иначе, а возможно, чем вы довольны, или какие решения по конверсии вам понравились. Также подписывайтесь на нашу группу в Фейсбуке. Всем спасибо за внимание. Пока!